Дорогие подписчики, я сегодня на пляже. Вот, смотрите, как тут у нас классно, красочно все. Не покажу, конечно, с кем я, потому что вы обзавидуетесь, не покажу. Но плаваем, загораем. Шикарная погода, прекрасная водичка. И вот такой у нас чистенький, замечательный песочек. Вот такой. Красота. Приезжайте. Пишите, звоните, приезжайте в Египет, поможем вам, встретим. И вы тоже будете вот таким образом наслаждаться жизнью.